Любі друзі. Добрий вечір, любі друзі. Будемо вечеряти. Дивіться, що ми будемо вечеряти. Сьогодні. Завтра не знаю. Томатний сік зробив. Перемога за нами буде. Перемога за нами. Хлеб. Ну, хлеб точно никто есть, я уже не будет. Я уже не точно не буду. Колбаса. Картопля. Вот. Все. Слава Украине, героям слава. Слава нас. Героям слава, героям слава. Героям мэра, героям У мене госпіталізується. Госпіталізація надавається. От такі діла, любі, друзі. Будемо вечеряти. Всім смачного. Всім смачного, люблю, друзі. Не хворійте, саме головне. Не хворійте. Саме головне. Не хворійте. Я зарубив це макний сик. Переможе нам! Все буду країна. Слава за силу, що ми весіли. Дякую за силу. Слава Богу, що ми весілим. Дякую, Богу тоже. Хеф. Вот, вот таке дело. Завтра иду в лікарню. Ложись. Я надеюсь, хоть без значок. А так, теперь не знаю, когда. Я выйду. В эфир. Буряк. Еще бурячок будет последний. Два штуки осталось. Вот так и Петрушка моя меня есть. Лучок зеленый, как положено. М -м -м. Ну, а что же будет? Не знаю, как мне наличить. в больницу, а что же будет? Безвыходная ситуация. Я не присовываю. Точно месяц у меня тут. Меня это болт больничный закрыло, а дальше не знаю, что делать. Завтра по-новому надо открывать. Вот такий. Ничего, вылечила меня, называется. По всем правилам. Петрушка. Петрушка всему голову. голова. А что Прихвати Прихватываю Погода 17 градусов. Тепло. Тепло при тепло. Обидно, да? А что делать? Будем лечиться дальше. Уже, только в больнице. Надеюсь, вечерить буду с вами, не пойду. Надеюсь. А теперь не знаю. Когда теперь вечерить буду, не мне понятно. С вами. У интернета мало. Надо купить. Надо куплять интернет. Ну, в мобильный имею в виду. У меня это домашний -то интернет дорога. Угу. Wi-Fi. Вот. вот такие дела. Ноги то напухли у меня. Решила семейный ликер ноги напухшие лечить сразу. А потом, это как спина, как она, же, поясницу полечить. Это понятным языком, чтобы было. А так, а так она уже что только не говорила. Кроме вот этого. Синдром крестового повздушного Уже Радикулит говорила, что у меня только не было. Не с олывом Маслом-то да. Всё. Вот так и делаю. Где моя салфетка? Сейчас найду. Салфетка нам есть. И одна и вторая. Ну вот. Две салфетки вместе. Одна готова. всегда. Это к и чай пью. Ну, не чай. Сюда чай поросли. А это мой любимый Салфетка чистая. Вот так и делаю, Всем божа здоровья. Не хворите, любые друзья, ладно? Пишите мне комментарии, что вы скажете. Слава за силу. Не хворите, любые друзья. Всем доброй ночи. Тихой, тихой ночью всем целую люблю всем